Здравствуйте, коллеги! С вами ведущий аналитик Forex Optimum Капустянский Иван. Ну и прежде чем мы перейдем к обзору текущих событий, давайте подведем итоги вчерашнего дня. В первую очередь стоит поговорить, конечно, о статистике, которая была опубликована в Соединенных Штатах Америки, а именно вышли данные по росту американской экономики, данные по ВВП. Показатель ВВП за четвертый квартал вырос до 2,9%. Во-первых, показатель превысил прогнозы аналитиков. Это воспринялось рынками достаточно позитивно. Мы увидели рост американской валюты по всему спектру рынка. Ну и во-вторых, стоит сказать, что этот показатель приблизился к уровню 3% в годовом выражении. Чем интересна отметка 3% для нас? Ну, во-первых, стоит сказать, что это тот таргет, о котором говорил Дональд Трамп, в общем-то, когда баллотировался в президенты. Фактически, можно сказать, он почти добился этого результата, то есть рост экономики составил при его сроке почти 3%, но буквально не хватает 0,1%. Во-вторых, стоит сказать, что 3% это тот средний показатель, с которым американская экономика росла десятилетия. То есть фактически это средний уровень роста американской экономики. Можно сказать, что США вышла на долгосрочный тренд своего развития. Но одновременно с этим стоит отметить, что потенциала роста экономики Америка все-таки еще не достигла, поэтому ускорение ВВП вполне возможно будет. Но с другой же стороны, перегрев экономики это тоже не лучший фактор, не лучший результат, поэтому в связи с этим монетарные власти, а именно ФРС США, возможно, будут принимать какие-либо более радикальные меры по изменению кредитно-денежной политики. Но стоит оговориться, все-таки в первую очередь ФРС США все равно будет обращать внимание на инфляцию. Ну и давайте посмотрим график индекса доллара, как он вчера себя вел и вообще какая техническая картина складывается на текущий момент. Вчера как раз таки на статистике по росту ВВП мы наблюдали резкое укрепление американского доллара. Это у нас индекс доллара. Он закрылся вблизи своего максимума в районе 89,82 пункта. Ну, сегодня динамика достаточно нейтральная. Если же в целом посмотреть на картину, то мы увидим, что индекс доллара достаточно давно стоит в узком диапазоне, то есть фактически с середины января. Ну и ближайшая поддержка находится в районе 88,15 пункта, а сопротивление ближайшее в районе 90,89 пункта. Пока, возможно, в ближайшее время все-таки будем наблюдать консолидацию по индексу доллара. Если же говорить о сроке торгов сегодня, завтра и там начало следующей недели, то вряд ли он сможет выбраться из этого диапазона ввиду того, что нас ожидают праздники в пятницу. Большинство игроков не будут присутствовать на рынке и, соответственно, динамика торгов будет достаточно малоактивная. Следующая новость, которую стоит обсудить, это данные по нефти, а именно вчера отчиталось Министерство энергетики Соединенных Штатов Америки. Они подтвердили статистику Американского института нефти. Запасы сырой нефти в Америке выросли. Если говорить точно о цифрах, то запасы нефти в США выросли на 1 миллион 640 тысяч баррелей за неделю к 23 марта. Ну и стоит сказать, аналитики одновременно с этим ожидали снижения. Фактически эти данные подтвердили данные от американского
Института нефти. Ну и плюс ко всему также были опубликованы данные по добыче нефти США сланцевыми и не только, соответственно, компаниями. За отчетный период показатель вырос до 10 миллионов 430 тысяч баррелей в сутки. Это новый максимум для американского рынка, соответственно. На этом фоне мы видели распродажи нефти на нефтеном рынке. Нефть, в частности, нефть Brent снижалась. Давайте посмотрим на график. Наблюдали вчера активное снижение. Фактически котировки доходили до отметки $68 за баррель, но после последовал отскок. Стоит сказать, что, в общем-то, локально, да, сейчас наблюдаются негативные тенденции. Мы видим, во-первых, рост запасов нефти, плюс в пятницу были опубликованы не лучшие данные от Baker Hughes. Мы наблюдаем сейчас снова растущую динамику по активным буровым установкам в США, что в целом говорит нам о том, что добыча в Соединенных Штатах Америки продолжает нарастать. И это локально оказывает давление на нефтяные котировки. Если же мы говорим глобально, то пока соглашение в рамках ОПЕК плюс поддерживает в целом нефтяные рынки и, в общем-то, дает уверенности в том, что нефть будет оставаться стабильной и достаточно дорогой. Более того, стоит отметить, уже ведутся разговоры о том, чтобы продлить соглашение до конца 2018 года. Пару слов о российском рынке и о новостях, которые касались именно России. Конфликт по делу Скрипаля, так называемому делу Скрипаля, продолжает раскручиваться. Вот по последним новостям стало понятно, что Тереза Мэй и канцлер Германии Ангела Меркель договорились, можно сказать, дружить против России. Вот были достигнуты соглашения в том, чтобы выработать единую позицию и, соответственно, вместе общими усилиями оказывать давление на Российскую Федерацию. В целом, конечно, опять же, с точки зрения экономики никаких глобальных изменений не произошло, но вот с другой стороны внешний фон, он, конечно, продолжает ухудшаться и оказывает некое психологическое давление на российских инвесторов. Также стоит сказать, среди российских политиков пошли такие не совсем хорошие разговоры, они понятные, в общем-то, но также, возможно, психологически создают не очень хорошую атмосферу. Но стоит сказать, что Эльвира Набиуллина отметила, что российская экономика приблизилась к своему потенциалу. Сегодня же, точнее, накануне об этом также сообщил премьер-министр России Дмитрий Медведев. Он также отметил, что фактически российская экономика достигла своего потенциала и сейчас требует дополнительных вложений, чтобы рост продолжился. Ну, возможно, все-таки программа какая-то экономическая новая будет принята, но после инаугурации президента Российской Федерации. И, конечно, стоит отметить очередной успех Минфина. В среду ведомство разместило очередные 2 выпуска ОФЗ. Спрос по-прежнему остается достаточно высоким, но вот стоит отметить, все-таки Минфин снизил объемы размещения до 30 миллиардов рублей. Спрос оказался, повторюсь, достаточно высоким, а вот средний процент, под который произошло размещение, он оказался на уровне 6,55% годовых. Это первый выпуск, который
который составил 20 миллиардов рублей, и, соответственно, второй выпуск на 10 миллиардов рублей разместился под процентную ставку 6,77%. В целом эти показатели улучшились, потому что неделей ранее размещение прошло под 6,84% в годовом выражении. Ну, мы видим, это, соответственно, подтверждает рост спроса на российские ОФЗ и, соответственно, уверенность все-таки в российской экономике о том, что не будет рецессии или резкого падения. Ну и теперь посмотрим на текущую картину, которая складывается. В общем-то, динамика наблюдаем нейтральная. Евро-доллар торгуется в символическом плюсе, фунт-доллар снижается чуть более чем на 0,1%. Но одновременно с этим наблюдается укрепление рисковых активов. Иена растет на 0,25%, швейцарский франк торгуется около нуля по отношению к американскому доллару. Золото также демонстрирует сегодня пока нейтральную динамику. Что касается облигаций, то сегодня снова они растут, соответственно, доходность американских облигаций падает. Перейдем к событиям, которые нас ожидают сегодня. Ну, вот буквально 15 минут назад вышли данные по ВВП Великобритании за четвертый квартал. Данные в целом, как мы видим, нейтральные. ВВП в годовом выражении составил 1,4%, что совпало с прогнозами аналитиков. Отметим, что на данный момент этот показатель достаточно важный. Сейчас, после заявления главы Центрального банка Англии Марка Карни, который отметил, что в том числе кредитно-денежная политика Англии будет формироваться с привязкой к показателю ВВП в случае, если он превысит 1,5%. Поэтому необходимо также отслеживать эти данные. Из данных, которые еще ожидаются и которые также будут нам интересны, это, конечно, индекс потребительских цен в Германии, это первая экономика еврозоны. И, конечно, будут опубликованы данные по ВВП в Канаде. Данные, можно сказать, все-таки вторичные, но окажут влияние на торгах валютной пары канадский доллар, американский доллар. Перейдем к технической картине, посмотрим ключевые уровни по основным мажорным валютам. Евро-доллар. Вчера все-таки котировки разрядили узкий диапазон 1.24-213 и 1.23-71. Пробой пошел вниз. Таким образом, евро-доллар отработал цель 1.2340, и мы увидели дальнейшее снижение котировок. Ну вот на данный момент картина складывается следующая. Пока мы видим краткосрочный тренд, он нисходящий. Соответственно, цели они также находятся внизу. Ближайшее это 1.2233. В свою очередь, о переломе краткосрочного тренда можно будет говорить в случае пробоя отметки 1.23347. Но здесь стоит сказать, что, в общем-то, сегодняшние и завтрашние дни, они будут не показательными ввиду того, что торги будут проходить без ключевых игроков. Валютная пара доллар-иена. Также посмотрим на краткосрочную техническую картину. Валютная пара на прошлой торговой сессии пробила уровень 105.89, и котировки продолжили рост в рамках восходящего краткосрочного тренда. Сейчас цели наверху по валютной паре. Ближайшая 107, а следующая 107.28. Вот этот вот уровень. В свою очередь, о
изменении краткосрочного тренда можно будет говорить 106 после пробоя отметки 106.38. Но опять же оговоримся, завтрашний день и понедельник будут непоказательными, возможны ложные пробои. Фунт, доллар, ближайшие уровни 1.4095 будет означать, опять же, краткосрочную смену тренда, а ближайшая цель находится в районе 1.3982. И, наконец, российская валюта. Доллар-рубль, валютная пара доллар-рубль преодолела сопротивление 57.40 и, соответственно, продолжила рост. Сейчас наблюдается локальная коррекция в валютной паре, однако же следующая цель располагается на отметке 57.81. Ну и подведем некоторые итоги, сделаем, в общем-то, основную выжимку. Нас ожидают сегодня, напомним, данные по ВВП Канады, но данные все-таки вторичные, глобально не окажут какого-то влияния на финансовые рынки. Ну и плюс ко всему, стоит сказать, что приближающиеся праздники, они, конечно, будут снижать активность торгов, она будет сегодня снижаться, и торги могут быть все-таки непоказательными. К текущему моменту у меня все. Удачных торгов!